Меня зовут Лиза Халявина, сегодня я с вами хочу поговорить о шоколаде. И это не случайно, мы сегодня в классе ездили на шоколадную фабрику. Там нам рассказывали, ну, точнее показывали, как предки Майя добывали шоколад. Ну, точнее, какао-бобы. И давали посмотреть эти какао-бобы. Ну, они пахнут просто замечательно, знаете, как такой шоколад. Мы дегустировали конфеты, я думала, что я не, меня вырвет от этих конфет. шоколад некоторые производители, как я сегодня узнала, добавляют вместо какао в жир, чтобы сэкономить И меня сегодня чуть не вырвало там жир. Это находится в фестивале, кто хочет, приезжайте. Это типа магазина. Ну, не знаю, там продают этот шоколад. Короче, еще не знаю. И мой вопрос на сегодня. Любите ли вы шоколад? И пальцы вверх. Подписываемся на мой канал. Всем пока, люблю.